В Октябрьском районном суде Петербурга 3 октября сторона обвинения закончила предоставлять доказательства по делу о падении автобуса в реку Мойку с Поцелуевого моста. Впереди допрос подсудимого водителя автобуса, прения и последнее слово. Свою вину Рахматшон Курбонов уже признал, сообщают журналисты, хотя здесь я лично должен напомнить, что у меня лично сложилось мнение после публикации в СМИ, что Курбонов признал лишь факт ДТП, но при этом постоянно ищет виноватых где угодно, но только не в зеркале. То у автобуса кто-то сломал тормоза, то его заставили много работать, чуть ли не цепями к рулю приковали. Во всех его признаниях он выглядит как жертва, а не как раскаявшийся в собственной вине и признавший свои ошибки человек. Также стоит добавить, что и версия с тормозами не подтвердилась, ее опровергла экспертиза, и вопрос усталости также не выглядит достоверно, учитывая, что факт события зафиксировали камеры видеонаблюдения, включая и камеры внутри салона автобуса. И вот лично я не вижу, чтобы этот человек клевал носом, как говорят. Я вижу, что он совершенно спокойно выкручивает руль влево, делает широкий разворот, затем выкручивает руль, ставит колеса прямо и пробивает ограду моста. Вот что вижу я. А если это пример поведения усталого человека, то, пожалуйста, представьте мне похожие случаи. Справка для тех, кто пропустил суть истории, ее приводят журналисты. Рахматшон Курбонов, водитель автобуса, упавшего 10 мая в Мойку с Поцелуевого моста. Автобус номер 262 ехал по набережной Мойки, как вдруг начал вилять, врезался в бордюрный камень, заехал на тротуар, затем резко повернул на Поцелуев мост, с которого, пробив ограду, упал в реку и утонул за несколько секунд. В автобусе в тот момент было 9 человек вместе с водителем, 7 погибли. Курбонова обвиняют по статье 264 «Нарушение правил дорожного движения, повлекшее по неосторожности смерть 2 и более лиц». Двигался не по той стороне дороги, нарушал правила дорожного движения. Судебное заседание 3 октября почти полностью состояло из выступления стороны обвинения. Около часа прокурор монотонно и негромко в подробностях восстанавливал события. 10 мая, в частности, рассказал, при каких обстоятельствах автобус упал в Мойку. На улице было светлое время суток, осадков и тумана не было. Зачитывал экспертное заключение прокурор. Он напомнил, что признаков, указывающих на поломку автобуса, выявлено не было. На такой же версии придерживается сотрудник ООО «Такси», перевозчика, которому принадлежал маршрут 262. Роман Юренев показания которого зачитывали на прошлом заседании. Сразу после трагедии он комментировал ситуацию, заявляя, что автобус был полностью исправен, а водитель перед сменой прошел медосвидетельствование. При этом сам Курбонов говорил, что тормозная система автобуса была неисправна. По версии следствия, Курбонов управлял автобусом, находясь в утомленном состоянии, ухудшающем его реакцию и внимание. Согласно заключениям экспертов, водитель должен был иначе повести себя в сложившейся ситуации, а он двигался не по той стороне дороги, нарушал правила дорожного движения, превысил скорость. Версия Курбонова о том, что он нажал на тормоза, но те не сработали, несостоятельна. Доказывала сторона обвинения, ведь автобус проходил техническую проверку. Прокурор в суде также напомнил, что смерть 7 пострадавших наступила от механической асфиксии. Закрытие дыхательных путей. Иными словами, пассажиры утонули. На заседание пришел единственный выживший пассажир автобуса Александр Тверитнев. Он попросил взыскать с водителя 3 миллиона рублей. 10 мая в автобусе он ехал вместе со своей женой. Ее спасти не удалось. По поводу возмещения вреда с Александром, по его словам, в суде никто не связывался. Компенсацию в размере 2 миллионов рублей также потребовал родственник погибшего в результате катастрофы Андрея Романова. Судья ходатайство истцов удовлетворила, иски приобщены к материалам. Следующее заседание назначено на 22 октября. В Подольске возбуждено уголовное дело по факту покушения мигранткой. Следователям Московской области возбуждено уголовное дело по факту покушения гражданки Республики Таджикистан на убийство малолетнего сына. Установлено, что 12 октября 2024 года подозреваемая, находясь вблизи дома по улице Большая Серпуховская в городе Подольске со своим 2-летним сыном, используя его беспомощное состояние, напоила его из детской бутылочки заранее перелитой в нее пищевой уксусной кислотой, а затем и сама употребила данную жидкость.
Преступными действиями женщины ребенку причинены химические ожоги горла, пищевода и желудка. Наступило отравление уксусной кислотой. В настоящее время оба находятся в тяжелом состоянии в больнице. Следователями и криминалистами произведен осмотр места, изъятая бутылочка из-под уксусной кислоты и детская питьевая бутылочка. Осмотрена квартира проживания. Устанавливается мотив совершенного преступления. В Электростале предъявлено обвинение в убийстве, совершенном группой лиц. Следователям Электростали, троим мужчинам предъявлено, соответственно, обвинение в убийстве местного жителя, совершенном группой лиц. Одному из участников обвинение предъявлено заочно, и он объявлен в розыск. Сегодня по ходатайству следствия судом в отношении двоих обвиняемых избрана мера пресечения в виде заключения под стражу до 10.12.2024 года. Ранее сообщалось, что 10 октября 2024 года в ночное время во дворе жилого дома в поселке Фрязево между тремя фигурантами и двумя местными жителями возник конфликт, в ходе которого злоумышленники избили одного из мужчин железной арматурой, после чего скрылись. От полученных повреждений потерпевший скончался на месте. Местоположение третьего обвиняемого уже установлено. В ближайшее время он будет доставлен к следователю для проведения с его участием допроса и иных следственных действий. Есть информация, что за неделю полицейскими Тюменской области пресечено 564 нарушения миграционного законодательства. В ходе рейдовых мероприятий правоохранители проверили места массового пребывания иностранцев, ну и объекты их трудоустройства на территории областного центра. Так, полицейскими составлено 419 административных протоколов за нарушение иностранцами правил въезда и режима пребывания на территории России. 70 за предоставление ложных сведений при осуществлении миграционного учета. 32 материала за нарушение правил пребывания приезжими и 13 за незаконное трудоустройство мигрантов. Еще 30 граждан привлечены к ответственности за иные правонарушения, предусмотренные законом. За время оперативно-профилактического мероприятия взыскано штрафов на сумму около 700 тысяч рублей. В отношении 96 иностранцев судами принято решение об их административном выдворении за пределы страны и 15 о неразрешении их въезда в Россию. Кроме этого, в результате рейдов задержано 4 гражданина, находившихся в федеральном розыске, и выявлено 5 фактов фиктивной постановки на учет иностранцев по месту пребывания в Российской Федерации. Вечная история бюджетных елок. Елочка вам нравится? Телеграм-канал Мэш обратил внимание на цены. Около миллиарда бюджетных рублей планируют потратить власти регионов России на новогодние праздники. Самые дорогие елки хотят установить в Красноярском крае. В Татышев-парке поставят хвойную за 16 миллионов. В Дудинке за 8. На юге поскромнее, например, Краснодар украсят елками маленькие, а также 19-метровые и 22-метровые за 3,5 миллиона. А в Севастополе новогоднее мероприятие обойдется всего лишь в 9 миллионов рублей. Вместе с этим власти закупятся подарками для школ и детских садов. В этом сегменте лидер Белгородская область, там потратят 78 миллионов, на втором месте Казань, где выделили больше 60 миллионов на радость малышне. В Курской области 24 миллиона для ребятишек из малоимущих семей. Для детей участников СВО купят сладости и игрушек на 19,6 миллионов. Самые экономные – это чиновники на Чукотке. Они потратят всего 55 тысяч на искусственную ель. Вероятно, для украшения своего офиса, предполагают ведущие канала. А я бы, знаете, друзья, предложил эти деньги просто раздать людям, но с условием, что они в рамках трудового субботника сами выдрузят ель. Хотя не знаю, может, они и отказались бы, особенно родители из малоимущих семей. Люди удивились, и идет цитата: «А чего же он в форме?» На многих телеграм-каналах публикуется новость, суть которой я взял из телеграм-канала «База». Майор полиции устроил аварию с 3 машинами в подмосковном Видном. По словам очевидцев, полицейский ехал по встречной полосе на большой скорости, спровоцировал ДТП. С ним в машине находились девушка и ребенок. Другие участники аварии уверяют,
что от майора пахло спиртным. По предварительным данным, речь идет об участковом майоре полиции Эдуарде А. Однако подмосковная полиция на своем телеграм-канале опубликовала следующий пост. Сотрудники полиции выясняют обстоятельства ДТП 13 октября у одного из домов на улице Тинькова, города Видное, произошло дорожно-транспортное происшествие. По предварительной информации, водитель в состоянии алкогольного опьянения, управляя легковым автомобилем «Шкода», допустил выезд на дорогу с односторонним движением во встречном направлении, где совершил столкновение с автомашиной марки Volkswagen, которая от удара врезалась в авто Hyundai. В результате ДТП пострадавших нет, машины получили механические повреждения. Полицейскими установлено, что водителем легкового автомобиля является находящийся в свободное от службы время сотрудник одного из подразделений УМВД России по Ленинскому городскому округу. По данному факту проводится проверка, по результатам сотрудник будет привлечен к ответственности, в установленном, само собой, законном порядке, вплоть до увольнения со службы в органах внутренних дел. Полиция Калининградской области подвела итоги второго этапа операции «Нелегал-2024». С 30 сентября по 6 октября текущего года полицейские осуществляли рейды на объектах строительства, торговых предприятиях и в местах проживания иностранных граждан. Мероприятия направлены на выявление и пресечение нарушений миграционного законодательства, проводились во взаимодействии с сотрудниками регионального пограничного управления ФСБ и Росгвардии. По результатам операции правоохранители составили 118 административных протоколов по статьям 18.8 и 18.9 КоАП РФ, возбудили 19 уголовных дел за незаконное пересечение мигрантами государственной границы Российской Федерации и вынесли 44 решения о неразрешении въезда в Россию иностранным гражданам. По материалам, собранным сотрудниками полиции, судами, на нарушителей наложены штрафы на общую сумму 338 тысяч рублей, а также принято решение о выдворении из России 23 нелегальных мигрантов. Наро-Фоминск дает свой отчет по нелегалам. Сотрудники полиции МВД России по Наро-Фоминскому городскому округу при поддержке Росгвардии проверили соблюдение миграционного законодательства на территории складского комплекса, расположенного в деревне Бекасово. В ходе рейда по информационным учетным базам полицейскими проверены 130 граждан стран Средней Азии, работавших на предприятии. В отношении 32 мигрантов составлены административные материалы за незаконное осуществление трудовой деятельности на территории России. Кроме того, 22 иностранца дополнительно привлечены к административной ответственности за нарушение режима пребывания в России и 2 за уклонение от исполнения административного наказания. Сообщила об этом начальник управления по общественным связям Татьяна Петрова. На каждого из нелегальных мигрантов наложен штраф в размере 5000 рублей с последующим их выдворением из страны.